Добрый день всем, кто смотрит это видео. Перед нами самая последняя модель от компании iRobot. Это Roomba 790. Самая передовая. Комплектация полная. То есть все устройства доступны для серии Roomba. Есть в этой модели. На эту модель гарантия 3 года официальная. То есть на все остальные модели там год, 2 года. На эту 3 года. То есть вершина линейки. Так, открываем коробочку. Внутри мы обнаруживаем такой вот кейс с дополнительными аксессуарами. Убираем упаковочную бумагу. Итак, поднимаем крышку. Внутри мы обнаруживаем сам робот-пылесос. Вот он. Внутри один маяк Lighthouse, виртуальная стена. Он работает в двух режимах, как виртуальная стена, так как и маяк, позволяющий роботу ориентироваться лучше. Видим, идет в комплекте адаптер для зарядной базы. И, пожалуй, самое интересное в 790 модели это вот этот вот новый пульт. Такого пульта нет ни в одном робот-пылесосе от компании iRobot. То есть он идет только с 790 моделью. Мы к нему вернемся еще. Также внутри базовая станция для зарядки робота, на которой он автоматически сам встает. Ну и непосредственно достанем сам робот. Сейчас я расскажу о нем подробнее. Так, непосредственно сам робот. Он у нас упакован достаточно качественно. Несколько слоев, то есть целлофановая упаковка. Ну и там вспененный материал он еще прикрыт. Сейчас я его достану. Так. Вот так вот выглядит сам робот. То есть у него такая красивая голубая панель вверху, глянцевые поверхности. Не знаю, насколько они будут практичны, но выглядит все очень красиво. Вокруг он совершенно черный. Передний бампер с глянцевой поверхностью. Здесь вот вверху глянец, где я провожу сейчас пальцем. Внизу прорезиненный материал, который защищает передний бампер от ударов, от царапин, от прочих неприятностей. Ну, снизу у робота расположены две щетки. Одна щетка, вторая щетка. Аккумуляторный отсек, два колеса ведущих, переднее колесо опорное и фильтр нового поколения. Фильтр. Перед первым использованием необходимо провести вот такую процедуру, удалить защитную ленту с аккумулятора, чтобы аккумулятор включился. Ну и сейчас я сниму контейнер. Так. И из контейнера необходимо вытащить вот эту вот заглушечку. Набираем ее. Контейнер оборудован двумя фильтрами. Один фильтр и второй фильтр. Здесь расположен, вот в этой части у контейнера расположен насос, мотор, да, который всасывает воздух. Всасывание происходит вот через нижнюю щель. Воздух поступает туда вместе с грязью, которую поднимают щетки. И выходит через фильтр, пройдя. Вся грязь остается здесь. Остается она здесь не только благодаря фильтрам, но и циклонному эффекту. То есть грязь закручивается и оседает на стенках этого контейнера. Чистить его просто, открывается крышка, и он вытряхивается. Никаких проблем с этим нет. Протирается тряпочкой, можно влажной. Под водой, конечно, его мыть нельзя, но протереть влажной тряпкой его можно вполне. Закрываем, устанавливаем на робот обратно. Вот такой вот у нас робот-пылесос 790 серии. Итак, у робота по центру расположена вот эта большая зеленая кнопка. Она основные функции выполняет. Это включение, выключение и включение режима уборки. Также внизу вот здесь вот ряд подсвечивающихся сенсорных кнопок. Кнопки достаточно чувствительные, эти сенсорные. Я вот в перчатках спокойно их нажимаю. Первая кнопка посылает робот на зарядную базу. Вторая кнопка устанавливает часы. Вот видите, загораются часы. Третья кнопка программирует режим уборки, то есть график уборки.
И четвертая кнопка включает режим спот, то есть локальная уборка, когда робот убирается на небольшом участке помещения и прекращает уборку после этого. Ну, попробуем сейчас его включить. В принципе, я думаю, вы уже в других обзорах видели, как этот робот работает, но все же. Давайте, чтобы он у нас далеко не убежал, я его верну. И теперь я бы хотел показать самое интересное в 790 серии. Это новый пульт. Итак, непосредственно вот сам пульт у нас. В такой вот упаковочке. Странно почему-то, но компания iRobot не дала батареек в подарок. В комплект, вернее. Ну, да бог с ними. Итак, непосредственно сам пульт, я уже вставил в него батарейки, сейчас он выключен. Как видите, на его поверхность просто черная и глянцевая, ничего не отображается. По дизайну он полностью повторяет робот, то есть тут дизайны их перекликаются. Ну, давайте его включим. Загорелась кнопка на самом пульте, загорелась кнопка на роботе. Все кнопки, все функции полностью повторяют функции робота. То есть кнопка, например, док. Ну, у нас сейчас нет станции, часы, также часы. То есть полностью все идентично. Нажимая кнопки на пульте, мы делаем практически те же самые операции на роботе можно делать. Локальная уборка, программирование графика уборки, то есть полностью все пульт повторяет. Единственное его отличие: на пульте есть три кнопки, это направление движения робота. Вот они от зеленой кнопки по краям. Достаточно большие, не промахнешься. Функция очень интересная для тех, кто хочет сам убраться, хочет помочь роботу, ну или просто поиграться. Нажимая кнопки, соответственно, робот движется в ту или иную сторону. Вот такие функции. Ну и также выключая пульт, мы выключаем и сам робот. Вот такая вот интересная вещь. Сейчас я вам покажу его, достаточно такой большой. В общем, вот новый пульт у компании iRobot. Теперь немножко хотелось бы рассказать про комплектацию робота. Это стандартная его комплектация, док-станция. Я думаю, вы уже ее видели. Если вы интересуетесь продукцией iRobot, то вы уже знаете, что это такое. То есть робот на нее встает сам на зарядку, когда разряжается, либо когда заканчивает уборку. Шнурок питания 220 вольт включается в адаптер и подключается к этой док-станции. Кроме этого, адаптер можно непосредственно напрямую подключить к самому роботу. То есть, когда вы выполняете первую зарядку, там, ну или в каких-то других случаях. Ну и напоследок я бы хотел рассказать такой вот замечательной вещи, которая как раз отличает Roomba 790 от более младшей модели Roomba 780. Тут такой вот кейс. Он сделан из хорошего пластика, не марки, не глянцевый. Пластик достаточно качественный, никаких заусенцев, ничего нет. Все хорошо, очень собрано, качественно. Конечно, кейс не пустой. Внутри находится дополнительное оборудование для этого робота. Ну, в первую очередь, это два дополнительных комплекта щеток, то есть всего 4 щетки, 2 комплекта. Один комплект вставлен в пылесос, то есть 2 дополнительных комплекта. Находятся фильтры, они меняются по 2 штуки, то есть 3 комплекта фильтров, всего их 6 штук фильтров. Ну, это 2 фильтра сейчас вставлены в пылесос. Также здесь находятся 2 дополнительных маячка, они же виртуальные стены, то есть вот здесь вот есть переключатель, может работать как виртуальная стена, так и маячок. Находится 3 боковых щетки, которые меняются, откручивается винт, меняется щетка на роботе. Также здесь вот гребеночка с такой вот интересным ножом, по всей видимости для обрезания волосков, которые напутались на щетке, на вращающейся. Такая вот цилиндрическая щетка, она чистит вот эту вот ворстяную щетку, специально предназначена для очистки ворстяной щетки. То есть происходит это вот так вот, чистка. Ворсяная щетка сбоку имеет подшипник, который легко снимается. Это сделано для того, чтобы удалять отсюда волосы или другую нежелательную грязь, которая могла здесь намотаться. Все элементы, которые заменяемы, они обозначены желтым цветом. Вот такой вот комплект. Приятная мелочь, находится здесь отвертка. Отвертка для Roomba 790. Ну, такая вот маленькая забота от компании iRobot. На этом, пожалуй, я думаю, мы и закончим.